В этом видео мы рассмотрим, как работает операционная система macOS Tahoe 26.2 на моем замечательном оригинальном Mac Mini. Сейчас я его включу. И мы с вами переключимся на вид с компьютера, и я вам все полностью покажу, как она работает. Дожидаемся загрузки. Все делаю при вас. У меня оригинальная мышь от Apple, старая клавиатура Logitech K750, солнечная. Ввожу пароль от учетной записи и вхожу в систему. Прекрасно. Все загрузилось идеально. Совсем недавно я записывал видео о том, как работает операционная система на Mac Mini и на MacBook Air 2025. Она прекрасно себя ведет во всех сценариях, никаких проблем я не замечал. И в этом видео мы с вами рассмотрим комментарии от моего зрителя и разберем полностью видео одного блогера, как он показал, что якобы она плохо работает на живом примере. Мы сейчас постепенно, спокойно, не торопясь, все это рассмотрим. И я вам покажу, что macOS Tahoe работает прекрасно, если у вас оригинальный компьютер от Apple. Давайте мы перейдем сначала в настройки. Об этом Mac. И смотрим. Ребят, я специально перевел для вас на русский язык macOS Tahoe, потому что в основном я записываю видео операционной системы на немецком языке, потому что я живу в Австрии. Сегодня у вас есть уникальная возможность все это лицезреть на русском языке, так как показал автор видео, которое мы сейчас будем обозревать. Чип Apple M4, 16 гигабайт базовая версия оперативной памяти общей. И, значит, macOS Tahoe. Вот видите сборку, пожалуйста, на экране. Это официальная версия, которая была проверена в лабораториях компании Apple, протестирована для оригинального оборудования, не Hackintosh, не какие-то паленые подделки. То есть это настоящая официальная оригинальная система. Давайте мы это закроем и теперь перейдем к комментариям на моем канале. Сейчас я зарегистрирован под своим аккаунтом, и мне человек, зритель мой, написал: Барс Мак Адамс. Так, полосы на весь экран. Скорее всего, имелось в виду на пол экрана, а не при переходе в полноэкранный режим. Можете глянуть свежее видео Алексея Коновалова. Он показал сбои по графике в новой macOS. Также после перезагрузки иконки приложений прогружаются не мгновенно, как раньше, если прокрутить вниз иконок всех приложений при поиске. В общем, давайте мы сейчас сделаем так. Мы сейчас потихоньку будем прям полностью вот как есть. Я вам включил рабочий стол, веб-камеру, вы видите меня, что это никакая не подделка. Значит, проверим это сразу. Мы открываем приложение, вот оно запустилось при вас, и смотрим, как прогружаются иконки. Ну как вам? Долго прогружаются? Мне кажется, они прогружаются мгновенно просто. Вот видите, еще раз, пожалуйста, все прогружается. Теперь давайте мы откроем, например, Finder и посмотрим программы. Пожалуйста. Вот, видите? Это долго для вас? Ну, я не знаю, каким нужно быть супер скорострелом, чтобы, допустим, тебе нужно, чтобы открывалось просто молниеносно, просто мгновенно. Я не знаю, ребят, ну, это просто не понять для меня. Смотрите, пожалуйста, программы. Видите, все, они прогружаются без всяких проблем. Тут никакой проблемы нет вообще, если у вас оригинальное оборудование, повторюсь еще раз. То есть здесь у нас все хорошо. Так, следующий комментарий. Аж 3 комментария оставил. Молодец, спасибо. Мне очень нравится, когда зрители оставляют комментарии, потому что есть над чем работать. Так, проблема с браузером Safari. Значит, подробно показал в своем видео. Firefox тестировать, как по мне, глупо. Самый стабильный браузер. Ну, согласен, да. Firefox очень хороший браузер, без проблем. Сейчас мы все это покажем на практике. Так, дальше. В этом видео вы говорите, что все быстро работает, но при открытии альтернативы Launchpad у вас иконки долго прогружаются. Сами посмотрите
Секундная задержка. Ясно, тут какие-то секундные задержки. В общем, здесь неинтересно. Давайте мы сейчас перейдем сразу же к видео нашего автора. Мне его посоветовали просто посмотреть. Вот. И я здесь открыл вот сразу же вкладку. Давайте смотреть. macOS 26. И расскажите честно, что совсем все? Что нам нравится? То есть я буду так я отматывать запустил потихоньку. OBS-ку. Смотрите, значит, человек показывает, да, просто его не видно, ни лица абсолютно, просто обыкновенный голос закадровый, и он показывает, что якобы это компьютер на Mac OS, Mac Mini с чипом M2, да. Вот смотрите, включаем. Давайте, пожалуйста. Так, опа. Давайте, пожалуйста. Так, версия для разработчиков. Вот смотрите, он открывает просто программу какую-то непонятную. Системы. Разумеется, это не версия для разработчиков, а зачем? Вот видите, открыл просто программу Geekbench на английском языке. А что мешает тебе открыть, допустим, и показать зрителям, что это настоящий компьютер? Эту программу, ребят, можно реально подделать. Можно просто запустить на виртуальной машине или еще что-то. То есть, ну, например, я не вижу здесь, что это настоящий компьютер Mac Mini 2023. Ты покажи в настройках, открой просто настройки и все, покажи людям. Что ты показываешь эту программу? Это неправильно абсолютно, я считаю. Ну, что это за программа? Я не знаю, что за программа. Это вообще сторонняя программа. Ты покажи оригинальную программу и все. Ну, давайте смотреть дальше. Чем ставить версию? Якобы это, значит, у нас получается Mac Mini 2023, 8 гигабайт оперативной памяти, Apple M2 процессор. Сборка совпадает, да. Я проверил, все, macOS сборка совпадает. Ну, будем считать, что это настоящий компьютер. Хорошо. Дальше. Вот что мы здесь для разработчиков, чтобы тут очень долго слушать, это нудно очень. Вы будете делать... Есть специальный жест, который позволяет все Mac-юзеры, которые работают несколько лет в других операционных... Здесь, значит, получается, автор показывает, что у него не срабатывают якобы жесты. системах. Что... Вот так вот мы запускаем все приложения от предыдущих операционных систем. Да, то есть это работает точно так же на macOS Tahoe, но оно работает с поддергиванием. То есть я просто суть дела пересказываю здесь. Вот. А потом потихоньку уменьшается, открывается. Вот видите, все. А через все так же открывается, работает без всяких проблем. То есть, где здесь какой баг, я не понимаю, просто абсолютно. Когда мы открываем системные настройки, когда мы выбираем трекпад, когда мы выбираем другие жесты, здесь эта фишка отсутствует. А вот... Это понятное дело, потому что это новая система, и разработчики Apple ее просто-напросто выпилили отсюда, потому что, возможно, она не нужна им показалась, и все, проблем никаких нет. То есть у меня нет никаких претензий к этому трекпаду, у меня его и нету, я просто мышкой пользуюсь обычной. Смотрите, так. Вот эта функция, видите, да, вот она, ланчпад. Давайте мы это все отмотаем. Пустил операционную систему, включил все приложения. Знаете, что делать? Очень долго здесь это все слушать. Это, я не знаю, как у меня хватило терпения. Так, теперь давайте по поводу браузера, да, веб-браузера, что якобы веб-браузер не работает. Сейчас послушаем просто. Да. Я говорю, это не какая-нибудь хохма. Я открываю веб-браузер Safari, я, допустим, выбираю какой-нибудь сайт Apple. Иногда я захожу с первого раза, а иногда я захожу с 10-го раза. И причем, ладно, я бы мог понять, черт с ним. Перекрыли интернет, белые списки и так далее. Но у меня даже с первого раза не открывается, допустим, страничка Дзен. Хорошо, сейчас проверим. Смотрите, автор просто говорит на словах, что у него не открывается страничка Дзен. Хорошо, проверим сейчас. Вот такой же компьютер практически, только более нового поколения. Так, как там? Дзен, пожалуйста. Так, ждем. Ну вот, пожалуйста, Дзен. У меня открывается все с первого раза. Ну-ка, дальше. Яндекс, пожалуйста. Ага, Яндекс. Так, давайте Яндекс откроем. Ну и что, Яндекс. Смотрите, как все быстро работает, шустро. На тебе Яндекс. Все работает. Я показываю не на словах просто, а на практике. Пожалуйста, все работает. Следующее. Или, допустим, Mail.ru. Mail.ru. Знаем такой сайт, да.
Я прямо могу ввести вот так его. Ну, и чё? Где проблема? Покажите мне. Все работает, все прекрасно работает, отлично. Никаких проблем нет. Я специально называю такие сайты, которые должны открываться даже если у тебя чебурнет. Даже если полный чебурнет. Вот. Давайте, Так, пожалуйста, это закроем. понятно, с чебурнетом совсем. Сначала я подумал, что это проблема в корявом веб-браузере Safari. И такая информация... То есть, ребят, представляете, да, человек вообще не понимает, что говорит, ну... Как я понял, он занимается установкой нелегального вот этого Hackintosh на оборудование там для Windows, который предназначен на обычные компьютеры, много лет. Но когда дело заходит пользование оригинальным оборудованием, вот как у меня, допустим, он вообще не понимает, как все устроено. То есть, если у тебя какие-то проблемы с операционной системой, просто переустанови свежую ее и все. Или в режиме DFU восстанови, потому что чипы Apple нужно восстанавливать в режиме DFU, потому что все проблемы, которые были в системе, они все полностью стираются, и перепрошивка происходит, значит, этого диска SSD внутри, и у тебя будет все работать. Не надо показывать людям такую систему, что якобы она прям плохо открывается, она работает нормально. Зачем просто вводить в заблуждение своих зрителей? Почти 100 тысяч подписчиков, вот 96 тысяч подписчиков. Зачем? Что за бред вообще? Ну, дальше. В интернете появилось. Очень многие говорят, надо отключить автозаполнение. Если отключить автозаполнение, входим в автозаполнение. Так, но здесь он говорит, что якобы автозаполнение отключаешь, и браузер у нас, значит, начинает работать корректно. Вот хотя он не показал ни одного сайта еще. Попробуйте это убрать. Один старт. Так, сейчас, подождите, здесь. Плохо работает. Попробуйте это убрать. Многие пишут в интернете, что это помогает. Ну, пробуем. Давайте в качестве теста. Попробуем перейти на сайт компании Apple. 3, 2, 1, старт. Не загружается компания Apple. Видите, о чем я говорю? Ой, не загружается. Правда. Вы хотите сказать, что Роскомнадзор заблокировал доступ? Ой, какая неудача, надо же. Ну так значит, это что-то с интернетом. Это ясный перец, потому что в России официальная компания Apple, все, ее уже не существует много лет, и, возможно, какие-то проблемы возникают у вас с интернетом. Поэтому он не открывается. Сейчас я покажу, как у меня работает это. Смотрите, ребят. Пожалуйста, вот. Как он там был? Ну-ка. Apple.com. Давайте также введем. Так, apple.com. Все работает. Нормально. Вот, пожалуйста. Apple.com это американский сайт. Я сейчас нажал на австрийский. Пожалуйста, все. Вот закрывается. Могу еще раз продемонстрировать. У меня закладки такой нет, Apple просто. Я их удалил по умолчанию, когда они здесь были, потому что я не пользовался ими. Но, пожалуйста, вот еще раз. Сейчас. Сейчас давайте мы Safari вот так вот закроем прям полностью. И откроем снова. Так. И что? Где проблема? Вы видите, что все работает? Как вот объяснить это? Я не знаю. Зачем такое вообще видео снимать, показывать, что какие-то у тебя проблемы именно с интернетом? То есть нужно просто наладить интернет и все, узнать, почему так происходит, почему сайт официально Apple не загружается. Это не в системе проблема. Это проблема просто с интернетом конкретно. Все. К сайту компании нет и еще раз нет. Специальный То есть здесь происходит рано вот или рассусолка, поздно сработает. что якобы через раз там все-таки сработало. Это мы все отматываем. От жилетки. Дальше, вот этот момент меня заинтересовал Bluetooth. тоже. Сейчас. К данному компьютеру. Значит, вот, ребят, мышка Apple, обычная моя, которая. И смотрим, что якобы не показываются проценты. Вы понимаете, подключен Magic Trackpad от компании Apple. Ну, и там аккумуляторные батареи. Правильно? Правильно. Внимательно смотрим. Переходим в раздел Bluetooth. Ну, Трекпад 66%. Клавиатура ни хрена. От жилетки рукава. Ладно, хорошо. Открываем системные настройки. Выбираем здесь Bluetooth. Трекпад 66%. Клавиатура просто подключено. А бывают такие случаи, когда я запускаю операционную систему и
Ну, пожалуйста, вот у меня, сейчас я покажу. Вот Bluetooth соединение. Вот мои наушники сейчас отключены. Вот, пожалуйста, мышка 63%. Все показывает, все работает. Здесь также. И здесь По поводу клавиатуры, я не знаю, какого поколения у автора клавиатура. Это последнее поколение или это какая-то старая клавиатура. Я покажу вам сейчас, как у меня отображается это. Смотрите. Вот. Заходим. Bluetooth, пожалуйста. И клавиатура. Вот. То есть у меня клавиатура обычная на солнечной панели, и у меня через специальный датчик 2,4 ГГц через USB, обычную, старую еще, через переходник я подключил. То есть у меня здесь ее не видно, этой клавиатуры. Вот. Ребят, насколько я знаю, когда у вас не отображается, например, клавиатура по Bluetooth, то, возможно, она просто несовместима с какими-то компонентами именно в системе, потому что если она старого поколения, то она не будет отображать проценты, то есть это, ну, абсолютно нормально, там нет поддержки просто этого, еще раньше не придумали такое. А если у вас новая клавиатура от Apple оригинальная, там все показывается без проблем, потому что у меня была оригинальная клавиатура от Apple, но она мне не понравилась, и я ее обратно отправил в Amazon, потому что она меня не устраивала тем, что она была слишком плоская, и мне нужно просто вот, чтобы вот эти вот были ярлыки, вот эти вот ножки такие специальные, чтобы я мог печатать, как я привык. Вот. То есть, и только по этой причине я отправил обратно, потому что она, ну, не устраивает меня. Вот. Здесь же это преподносится как проблема. То есть это не проблема, это просто несовместимость старого оборудования с новой системой. Все. То есть, но получается, она работает, все, проблем никаких нет. Ну, смотрим дальше. отключено. А бывают такие случаи, когда я запускаю операционную систему, трекпад, Так, давайте это Мы- отмотаем. не за виджеты. Вот я выбираю виджеты. Где у нас? Вот у нас виджеты. Ну и что? Здесь черным по белому сказано. Во-первых, это состояние зарядки вашего ноутбука, MacBook Air или MacBook Pro, но также этот виджет должен показывать состояние зарядки ваших девайсов. Клавиатура, которая подключена через Bluetooth, Apple'ская клавиатура, Apple'ская мышка, Apple'ский Magic Trackpad. Смотрите, выводим на рабочий стол. Закрываем виджеты. Ну и где информация? Где Ну и что? Хорошо. Сейчас я тоже покажу. Смотрите. Вот виджеты. Где они там? Изменить виджеты. Пожалуйста. Вот, пожалуйста, то же самое. Аккумуляторы. На тебе раз. На тебе два. На тебе три. Где проблема? Покажите мне проблему. Серьезная проблема? Когда все отображается. Все, пожалуйста, все работает. Вот. У меня просто единственный аксессуар, это вот Bluetooth показывает мышь. Все, где проблема? То есть здесь, ну, полнейший перебор идет именно от автора. информация хотя бы, черт с ним, про Magic Trackpad? Где информация? Что это за белое пятно? Что это за белое пятно? Просто элементарно не работает. Видите? Конкретный пример операционной Вот видите? тонкости. И что, все что ли? Найти вас на бусте. Понятно. Но это операционная система не тормозила. Вот. То есть, смотрите, ребят, ролик называется «Не обновляйтесь до macOS 26 Tahoe. Мнение хакинтошника». Я это видео назову «Обновляйтесь до macOS 26 Tahoe. Мнение реального пользователя». Вот так я назову это. Потому что я вам сейчас все показал наглядно. Все, здесь смысла нет вот это все смотреть. Без каких-либо проблем. Здесь все работает. Никаких здесь сбоев ни по графике нет, ничего. То есть, когда у вас оригинальное оборудование, вы можете спокойно, уверенно пользоваться этой системой. Я вам говорю это не просто так, а показав данное сравнение именно с вот этим роликом. И, ребята, у меня есть еще MacBook Air на M4 процессоре. И там работает все точно так же хорошо, гладко. Никаких проблем вообще нет. То есть это просто какой-то хайп непонятный и раздувание не понять чего просто, и все. Все, ребят, спасибо за внимание. Если что, отсылайте видео автору этому, пусть он тоже посмотрит. И просто мне интересно вашу реакцию. И пишите, есть ли у вас какие-то глюки такие же или проблемы с компьютерами macOS. У меня, например, все прекрасно работает, как вы видели сами. Всем пока.